Доброе, придоброе утречко. Утречко всем наидобрейшего, наидобрейшего. Ой, все тут, все собрались. Кроме шпицуль. Эти хитрые шпицули, эти две мохнатые мордули, еще спят. Да, и не хотят к нам присоединяться. Зайкин, я тебя все больше и больше путаюсь с отцом. У тебя морда Папкина прямо. Да, и окраска полностью Папкина. Единственное, что ты умеешь рожи строить. А папка у тебя рожи не строит. Да. Утренняя милота. Фея, скажи, да господи, как мне успеть-то всех нацеловать, не миловать, а? Скажи, ну как это так? Скажи, вас так много, я одна. Лялись. А лялись еще лежит, отдыхает довольно. Ай, позиулька, позиулька. Наша белая мордулька, да? Скажи, я еще не готова просыпаться. Скажи, это вон молодежь уже бесит. Ох, прямо. Ну, Радулька с зайкой. Прям самые у нас весельчаки. Не разлей вода, парочка, да? Тять, скажи, я еще маленькая с ними играться, но тоже играюсь. Да, скажи, я тоже хочу. Вот так и кусики надо сделать, и целовашки надо сделать. А тут Соболь с папкой разбесились, развеселились, да? Милота ты наша, милота, милусика. Ой, опять позевнуть хотела. И не получилось, все, застеснялся ребенок. Ребенок застеснялась такая. А тут Радулька. Сегодня опять будешь игрушками хвастаться. Как уж она любит это дело. Возьмет игрушку и хвастается. А тут кто у меня платье дерет мое бальное? Парадно-выходное, а? А, все. Все на бодряке, все на шустряке, все веселятся и бесятся, да? Нам всех целуют, обнимают, дня хорошего желаем. И энергии вот столько, сколько вот у этих товарищей. Да? Всем хорошего денечка.